Всем привет! С вами компания Банная Лавка. Сегодня мы приехали монтировать печь-камин, которая вон там находится, производство Термофор. Вот. Дом у нас деревянный, каркасный дом. Значит, что мы сегодня будем делать? Сделаем подиум под печь, облицуем его плиточкой. Вот, поскольку на улице уже прохладно, в клей добавили морозостойкую присадку. Здесь оставлять отопительные приборы нельзя, дача без присмотра. Вот. Значит, на улице здесь камин будет установлен, дымоход будет выведен на улицу через стену. Соответственно, монтироваться он будет вдоль стены нашего двухэтажного дома. Пойдемте на улицу, я вам покажу место, где будет выходить дымоход. Вот печка, кстати. Вот печка. Аккуратненькая такая. Верх у нее сделан в виде трапеции. То есть мы на подиуме повторим сечение трапеции. Ну, чтобы было интересненько. Вот, на улице у нас уже бассейн водой. С водой замерз. Вот здесь выйдет наш дымоход, приблизительно в этом месте. Снаружи тоже обшива деревянная. Второй этаж подшит пластиковым сайдингом. Крепление будем рассматривать, как в предыдущих наших видео. Сварим опорную площадку, забетонируем ее и закрепимся еще в пару местах. То есть где-нибудь вот здесь и повыше под фронтом. Ну вот, дошли мы до монтажа пожаробезопасного каркаса отопительной печи. Что представляет свой каркас, как он выглядит. За основу взяты два бруска 40 на 50, на который монтируется из профилей каркас. Значит, в районе печи закрываем базальтовым картоном и потом на каркас уже шьем листы минерита. В дальнейшем эти листы можно облицовывать любым декоративным камнем, плиткой, в общем, что желает душа. Собственно говоря, вот печь, которая будет установлена на этом подиуме. Вот. На улице мы вырезали уже отверстие для прохода нашего дымохода. Сейчас на улицу выйдем, покажем вам. И сейчас будем приступать непосредственно к разметке монтажа дымохода. Вот что у нас представляется на улице расположение дымохода. Вот вырезали в дереве проход для дымохода. Здесь будет делаться пожаробезопасный короб. Вот. Поскольку дом деревянный, второй этаж пластиковый, сайдинг, решили дымоход близко к стене не вести, то есть, а выведем его сначала в горизонте и потом вертикально за фронтоном нашей крыши выйдет дымоход. Вот. Дымоход будет порядка 6 метров, соответственно, то же самое в дерево. Вы видите, оно как бы жиденькое. Консоль мы крепить не будем, а сделаем конструкцию, как в предыдущих наших видео, сварную, и забетонируем ее, соответственно, в землю. Ну вот, смонтировали дымоход отопительной печи. Что здесь было сделано из крепления? Была сделана опорная площадка сварена, на которой была установлена монтажная площадка. Была установлена штанга стеновая, и под коньком, точнее под фронтоном, установили еще один стеновой хомут. Поскольку использовали так называемый опорный стульчик, вопрос консоли как бы здесь не стоял, поэтому сделали просто штангами и стеновым хомутом, дабы наш дымоход не шатался влево-вправо. Ну вот, уважаемые любители живого огня, затопили мы печь-камин. Тягу проверили, тяга нормальная, я бы сказал, даже отличная.
Но в любом случае, как бы у нас есть участок горизонтальный. Когда открываем печку, особенно если вот здесь приглушен дымоход шейдером, открывать нужно плавненько, чтобы тяга в дымоходе успела нормализоваться. То есть, видите, как трещит. Естественно, как бы надо будет здесь еще установить прикопочный лист, вот в этом месте обязательно. Видите, что происходит? Искры вылетают. Ну все, до новых встреч!